Где-то вдали от всего спрятано маленькое королевство, в котором живут эльфы и феи. Все его обитатели очень-очень маленькие. Я эльф Бен. А я принцесса Холли. Давайте играть. Сегодняшнее приключение начинается в маленьком замке. День рождения короля чертополоха! С днем рождения! С днем рождения, папа! Что с тобой, милый? Не надо меня поздравлять. Не надо тебя поздравлять? Нет. Но почему же? Я не люблю дни рождения. Каждый год в этот день мы поем и пляшем, воспевая мое старение. Но мы всегда отмечали твой день рождения. Эльфы устраивали вечеринки с музыкой, танцами, фейерверками. Было так весело. Да! Ну, сегодня все будет по-другому. Никаких вечеринок. Та-та-та-да! С днем рождения, ваше величество! Вот ваш торт! С няня Плам. Жалко, что свечей не хватило. Здесь должно быть по одной на год жизни, но... Хватит уже говорить о моем возрасте! Ну, дорогой, тебе только... А этот торт уберите прочь! Убрать? Я напекла целую гору тортов для вечеринки. Мне все равно. Торт убрать. И никаких вечеринок. Ах, теперь мне придется съесть все торты самой. Почему папа отменил день рождения? Он не хочет становиться старше. А кто хочет? Я хочу! Ну да, теперь придется отменить фейерверк. Я уже жду не дождусь королевской вечеринки. Я тоже. В этом году у нас будет отличный фейерверк. Да, ракета величиной с морковку. Хо-хо-хо-хо. Нас ждут музыка, танцы, сладости. Все обожают день рождения короля чертополоха. Доставка фейерверка для вечеринки в честь дня рождения короля! О, Бен, в этом году вечеринки не будет! Не будет? Король в печали, он не хочет становиться старше. А кто хочет? Я хочу! Что ж, значит, фейерверка не будет. И музыки! И танцев! Тогда нам нужно отвезти эту ракету обратно. Можно я останусь с Холли? Можно! Пока, пап! Увидимся! Если мы сможем подбодрить короля, может, он передумает насчет вечеринки? Хорошая мысль, Бен. Я могу наколдовать ему хорошее настроение. Правда? И это сработает? Конечно. Но как можно улучшить настроение магии? Я вам покажу. Абракадабра, абракица, пусть королева развеселится. О, понятно. Проще простого. Смотрите, как королеве весело. Хватит уже! О, боже! Мама не может остановиться! О, пожалуйста! О, это было ужасно! Очень сомнительный способ. Но вам было весело. Да, даже слишком весело. Думаю, не стоит испытывать это заклинание на короле. Может, мы сможем ободрить его по-другому? Как? Мой папа любит рассказывать истории из своего детства. Правда? Что, если мы расспросим твоего папу о его детстве? Это может его ободрить. Здорово придумано! А. Привет, папа! Привет, Холли. Привет, Бен. Пап! Ммм. Каким все было в твоем детстве? А почему вы спрашиваете? Нам интересно. Да. Не могу припомнить. Это было очень-очень давно. Ты должен помнить хоть что-то. Ну? Хо-хо-хо, да. Когда я был маленьким. Тогда жили динозавры? Динозавры? Да. Динозавры с большими острыми зубами. Нет. Сколько мне, по-вашему, лет? Какой была жизнь до изобретения телефонов? Ты жил в пещере, папа? Нет, не в пещере. И достаточно с меня расспросов о моем детстве. Спасибо.
Но нам интересно! А мне нет. Оставьте меня в покое. Никогда не видела его таким грустным. Да. Теперь не видать нам вечеринки. Может, стоит попросить совета у мудрого эльфа? Как думаешь? Да, он очень мудрый. И старый. Он знает, как быть. Привет, Холли. Привет, Бен. Здравствуйте, мудрый эльф. Вы слышали? Король отменил вечеринку в честь своего дня рождения. О, да. Отменил, несмотря на все наши приготовления. Эльфийский ансамбль даже приготовил для него песенку. Слушайте. Уба! Уба! Король Чертополотна, старый такой, он стал еще старше того. Король Чертополотна, он старый и седой. С днем рождения, с днем рождения, король! Это очень мило, но папа не хочет отмечать день рождения. Король Чертополох не старый. У меня рубашки старше, чем он. Правда? Я думаю, его надо просто подбодрить. Мы пытались, но не вышло. Видимо, вечеринки сегодня все-таки не будет. Ни музыки, ни танцев, ни фейерверка. Король ведь любит сюрпризы, не так ли? Да. Можно устроить для него вечеринку-сюрприз. Но он не хочет отмечать день рождения. А, это будет другая вечеринка. Там будут музыка и танцы, и фейерверк, и ни одного слова о дне рождения. Ух ты! Вот это мысль! Это гениально! Идем, Бен! Надо подготовиться к вечеринке! Вниманию всех эльфов! Мы устраиваем королю вечеринку! Отлично! Привет, папа! У меня для тебя кое-что есть! И что же? Открой и узнаешь. Я же сказал, никакого дня рождения. А это не ко дню рождения. Этой обычной открыткой я хочу сказать, что ты прекрасный папа. О, спасибо, Холли. А это подарок. Это же не в честь дня рождения, правда? Нет, ваше величество! А ты уверен? Уверен! Робот-игрушка! Спасибо, Бен! Я сам его сделал! А вот ваш торт! Это же не праздничный торт, няня! Естественно, нет! Это самый обычный торт! На вкус он совершенно другой! О, ладно! Вкуснятина. Открытка, подарок, торт. И все это никак не связано с моим днем рождения. Нет. Ну тогда это вовсе и не день рождения. Иначе уже играл бы ансамбль эльфов. Есть еще один сюрприз, папа. Оу, я люблю сюрпризы. Ты должен закрыть глаза. Хорошо. Их можно будет открыть сейчас. Сюрприз! Я же сказал, никаких вечеринок. Но это не в честь дня рождения, дорогой. Это просто вечеринка-сюрприз. О, ну тогда, полагаю... С днем рождения! В смысле, поздравляю вас, ваше величество, с тем, что вы такой чудесный король. Так держать! О, спасибо! А теперь праздничный фейерверк! Там ракета, как морковка! Люблю фейерверки! Отменил, несмотря на все наши приготовления. Эльфийский ансамбль даже приготовил для него песенку. Слушайте. Уба! Уба! Король Чертополох, наш старый такой, он стал еще старше того. Король Чертополох, он старый и седой. С днем рождения, с днем рождения, король! Конечно, эта песенка вовсе не о вас. О, нет, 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 нет,
песня! Эта песня совсем о другом короле чертополохе, который живет очень далеко. И у него сегодня день рождения. Ну тогда, это очень милая песенка. Ура! Ура! Спасибо, Холли.